Celo problema podželudočne, položite ruku, Gospod prikazaj se k vam. 131. Psalom, čitaja 13. stiha po 18. Если ваша тавитка, положите руку, Господь желает исцелить вас прямо сейчас, положите руку на это место, возьмите свое здравие. Так просто Бог дает, друзья. Потому что мы находимся в Его присутствии. 13 стиха по 18. Вам всем придется покупать эту кассету в конце. Потому что если она войдет в вашу систему, вы не останетесь такими, как вы пришли. Поэтому один раз не хватит. Вам придется слушать где-то 10 раз подряд, чтобы она вошла крепко. 13 стиха по 18. Ибо избрал Господь Сион, возжелал его в жилище себе. Это покой мой навеки. Здесь селюсь. Ибо я возжелал его. Пищу его, благословляя, благословлю. Нищих его насыщу хлебом. Священников его облеку во спасение. И святые его радостью возрадуются. Там возвращу рог Давиду, поставлю светильник помазаннику моему. Врагов же его облеку стыдом, а на нем будет сиять венец его. Now, я проповедую сегодня на теме Сион, запятая, возжеланное место. Возжелаемое место. Желание. Вожделенное место. Или, я думал, как лучше по-русски? Возжелаемое место, да? Желаемое. Вожделенное. Вожделенное. Не, разделились, друзья. По-русски тяжело. Не только мне оказывается. И всем, don't let it teach them, чтобы не заводилось. Don't let it monitor it, teach them. Кто-то говорит, что вожделенное. Кто-то говорит вожделаемое. Кто-то говорит, что желаемое. Кто-то говорит, что вообще четвертое какое-то еще. Ну, по-русски, филолог какой-то есть, найдется. Кто-нибудь здесь филолог есть? Поднимите ваши руки. Неужели нету филологов в церкви? Поднимите ваши руки, если вы профессионал. Кто-нибудь есть тут? Один. Куда делись наши преподаватели по институтам-то? Да. Вы кто? Учитель. Какого языка? Желанное. Желанное место. Сион, желанное место. Вот так, да? Это по-русски? Большинство согласны? Аминь. Аплодируйте себе. Знаете, я, наверное, изменю название этой проповеди. Что-то другое придумаем. Но пока что сегодня возьмем желаемое место. Желанное место. Желанное место. Желанное место. Боже мой. Да. В школу опять надо поступить. Короче, Сион, желанное место.
Вроде бы мы уже согласились, что это правильно. О чем теперь уже речь-то? Тире, значит. Хорошо. Давайте прочтем еще раз 13 стиха по 18. Псалом 131, 13 по 18 стихи. Ибо избрал Сион, ибо избрал Господь Сион, возжелал его в жилище себе. Потрясающе. Это покой мой навеки. Здесь селюсь, ибо я возжелал его. Пищу его, благословляя, благословлю. Нищих его насыщу хлебом. Священников его облеку во спасение. И святые его радостью возрадуются. Боже мой. Там на Сионе возвращу рог Давидову. Потрясающе. Поставлю светильник помазаннику моему. А врагов его облеку стыдом. А на нем будет сиять венец его. Братья и сестры, речь идет о церкви 21 века. Речь идет о церкви живого Бога. Сион — это церковь. Братья и сестры, Сион — это непростое место. Никто больше не будет играть в будущей церкви, настоящей церкви. Потому что начертание Бога будет видно на ней. Я говорю, что начертание Бога будет видно на церковь. Ибо Он возжелал ее себе. Сион — это желанное место Бога. Он возжелал его себе. Братья, вы нашли себя на том месте. Вы нашли себя в желанном месте Бога. Желанное место Бога. Дом Божий. Никто больше не будет смеяться и пренебрегать верующих. Потому что тут Господь возносит рог всякому помазаннику его, всякому дитю его, возносит рог. Сион — это церковь. Сион — это то место, которое Господь говорил, я назову себя по этому месту. Я буду характеризироваться с этим местом, церковью Сионом. Сион — это город Бога живого. Это град Бога нашего, церковь. Церковь больше не будет то место, где люди думали раньше, что темные люди ходили, или пожилые, немощные, или примитивные люди. Забудь об этом. То понимание церкви уходит в небытие. Навсегда, похоронено. Поднимается славная церковь, где сам Бог будет гордиться, что это место моего жилища. Вот мы вступили в этот этап. Мы вступили в эпоху церкви. 2000, вы знаете, в следующем году что будет? 2000-летие христианства. Бог возносит свою церковь на другой уровень. Если ты еще это не понял, кто опоздал, кто не успеет, тот опоздал. Так что тем быстрее ты поймешь, ты очнешься, ты проснешься, тем лучше для тебя. Войди в поезд вовремя, а то уйдет, уедет поезд. Войди в церковь, присоединись, чтобы ты мог оказаться там, где Вседержитель живет. Я говорю, это град Бога живого. Это его небесный Иерусалим здесь на земле.
Это тот Новый Иерусалим, который имеет обитание с людьми. Аминь. Здесь, друзья, тьма ангелов. Ангелы здесь, чтобы служить нам. Они не пришли сюда, чтобы загореть. Не. Они не пришли, чтобы замерзнуть в холоде. Нет. Они вступили сюда, чтобы быть нам служителями. И место их обитания Сион. Кто-нибудь слышит меня? Кто-нибудь слышит меня? Кто-нибудь слышит меня? Мы попали с вами в самую лучшую компанию, которую можно придумать. Yes! Слушайте, он говорит, что Сион это есть место, где я возжелал. Там я буду жить. Это будет место моего покоя. Вы думаете, что это человек говорит? Сам Бог. Вот откуда чудеса в церкви. На вам ответе. Вы возмущены? На вам ответе. Вы скептик? На вам ответ. Медети Сиона. Бог открыл наши глаза. Мы имеем привилегию, который предки мечтали. О чем предки мечтали. Мы получили привилегию, о которой нельзя купить деньгами. Сколько ты бы не нос. Сколько бы ты не нес, чтобы купить. Ты не можешь. Сам Бог открыл нам это. Сам Бог возжелал нас. Сам Бог избрал нас себе. Потому что много званых, но мало избранных. Почему-то мы попали в это количество. Мир идет вперед. Но будущее будет в церкви. Будущее в церкви живого Бога. Потому что Создатель заявит о себе. Создатель даст людям видеть, где он живет. Потому что там, где он живет, там будет свет. Воссияние не прекращается там. И слезы утираются на том месте, друзья. Мы там с вами. Мы там с вами. Поэтому Господь уже поднял нашу голову, чтобы мы больше не пищались внизу. Он уже, чтобы мы смотрели впереди, чтобы мы не жили сегодняшним днем. Лучше готовится для нас, друзья. Я говорю, лучше готовится для нас, друзья. Сион! Место желанное Господа, желание Его. Сион! Место рождения наше. Мы родились здесь. Мы дети дома. Мы не есть дети иноплемника. Нет. Мы есть домашние. Мы наследники этого дома. Я говорю, мы наследники этого дома. И все молоко, что еще там, нам принадлежит. Все доброты, все благости этого дома, это наш удел с вами. Я говорю, это наши удели с вами. Я говорю, это наши удели с вами. Луч, вот, нет лучшей жизни, чем эта жизнь, о которой мы говорим. Жизнь покоя, жизнь радости. Жизнь мирная. Потому что Сион это место мирного собрания нашего. Сион это место небесного торжества. Мирное соглашение здесь. Поэтому мы не можем жить в Сионе и еще плакать. Нет. Нет. Посмотрите то место, которое пастор Василий уже читал, то место, которое вы все должны знать наизусть. Евреям, 12 глава, говорит нам, что такое Сион. Сион это церковь. Церковь первенцев.
12 глава Евреям, 22 и 23 стихи. Но вы приступили к горе Сиону. Куда мы приступили с вами, друзья? Мы приступили не просто манеж, атлетический манеж. Мы приступили не в дом культуры. Мы приступили не в музей. Мы приступили не просто в здание какое-то. Смотри, что написано. Своими глазами убедись. Смотри. Ибо вы приступили, друзья. Приступили к горе Сион. Что такое гора Сион? Град Бога живого. Скажи, Бог меня привел в город свой. Я приступил в город Бога живого. На гору Сион. Небесному Иерусалиму. И к тьмам ангелов. Вот наша удель, друзья, наши удели, братья. Вот куда Бог нас привел. Кто-то еще из вас думает, что, а почему? Не. Вот куда Бог тебя привел. Ты счастливейший человек. Счастливейший человек. Вот ты счастливейший человек. 23 стих. Вы приступили к Сиону, торжествующему собору. Может быть, ты удивляешься, откуда песни, откуда торжества в церкви, откуда Ямаха, Роланд и Сони, барабаны, гитары. Это было написано 2000 лет тому назад. Церковь – это торжествующее место. Потому что Бог дает альтернативу этому миру. Если мир – это сплошные катастрофы, то придет коммунисты, опять что-то будет и так далее. Ничего не будет. Мы утверждены национы. Напугают друг друга, там что-то там, катастрофа где-то туда, направо, налево. Бог это знает. Мир наполнен катастрофой. Но должно же быть место, где будет торжество. Поэтому он говорит вам, вы приступили к чему? Торжествующему собору. Торжествующему собору. Торжествующему собору. Если ты не найдешь радость и торжества в церкви, ты нигде больше не найдешь. Я говорю, если ты торжества не найдешь в церкви, ты нигде больше не найдешь. Но это наоборот. Ты не можешь сюда приступить на гору Сиона, чтобы не найти торжество. Улыбка вернется к тебе. Веселье возвеселит твою душу. Вот что Бог делает. Вы приступили к горе Сиона. Торжествующему собору. Не плачущему собору. Что там написано? Разве плачет там написано? Это Библия. Торжествующему. Надо считать Библию не интерпретациями каких-то. Надо считать Библию своими глазами. Не чьими-то переводами. Вы поняли, да? Потому что мы думали с вами, что церковь это как дедушка, бабушка передали нам. Бабушка, которая не знает, где что написано в Библии. Дедушка, который вообще не открыл ее, или раз в году два. Надо считать своими. По-русски, не по-английски. По-русски. Если ты не понимаешь по-русски, вот приобрести Библию по-украински, ты найдешь то же самое. Церковь это торжествующее собрание. Слава Богу за профессионалы, которые приходят. После консерватории, после эстрады в миру и так далее. Бог приводит. Потому что Бог дает таланты. Бог дал это место, чтобы его город, его церковь была место торжества. Ты можешь плакать сколько хочешь там.
Non ni bluma što te pridio su da pjat plakat. Ne. Bogu начинай тут убирать всякие источники твоих слез. И начинает отдавать тебе вместо скорби улыбку. Вместо плачи радость. Бесплатно. Потому что он такой. Бог заинтересован, друзья, нашей радости, нашем торжестве. Поэтому он вам дал приступить на гору Сиона. Его желанное место. Потрясающее. Место его покоя. И он дал тебе это знать. Ты разве не считаешь себя привилегированным? Поэтому когда ты приходишь домой отсюда, вместо того, чтобы начинать опять смотреть на эту проблему, на пьющую жену или пьющего мужа, или на какого-то наркоманившего сына, и плакать, после церкви ты еще плачешь, приобрести себе кассету, видеомагнитофон, чтобы тебе разбудиться, напоминать тебе, откуда ты пришел. Пускай жизнь вернется в твой дом. Пускай веселье пойдет с тобой домой. Пускай торжества последует с тобой на работу. Пускай не зайдешь с этой горы никогда. Чтобы не просто в церкви здесь манеже быть в этом горе, чтобы эта гора, реально с горы Сиона, прибыла с тобой всякое время. Всякое время. Всякое время. Машины, когда ты ездишь по трассу, ты можешь слышать, как дочери Сиона поют. Поставить кассеты, диск, видео, аудио, слышат, как звучит голос его. Голос славы и торжества. Братья, что-нибудь происходит, что-то происходит. Что-то происходит, пора нам осознать это. Я сказал, я специально сделал второе служение. Бог специально сделал, чтобы такая проповедь была здесь. Потому что ленивые не находят такое. Ленивые сидят дома. Приходят только когда положено. Воскресенье положено, тогда будет. Когда что-то личное, они не хотят. И они пропускают. Но Сион должна быть твое возжеланное место также. Аминь. Посмотрите, что Бог говорит. Там, где мы только что прочитали с вами. Псалом 131. Он говорит, ибо избрал Господь Сион. Он же не избрал твою квартиру. Он избрал Сион. Ты должен прийти на Сион, а потом из Сиона принести рядом с Сиона тобой на квартиру. Уже из Сиона собраться с тобой, куда ты уходишь. Аминь. Сион это церковь. Торжествующему собранию в церкви первенце написано. Там, где мы читали в Евреям с вами. 12, 23 стих. Аминь. Ибо избрал Господь Сион, возжелал его в жилище себе. Тут он живет. Вот почему ты приходишь в церковь, иногда тебе не хочется идти домой. Вот почему ты приходишь в церковь, тебе хочется спать, потому что дома ты не можешь спать по ночам. Вот почему ты приходишь сюда, ты все радуешься. Может быть, ты попал первый раз, и ты как белая ворона. Ты не можешь радоваться, потому что тебе это не присуще. Это национе, это присуще, люди. Это только национе, это присуще. Тебе надо стать гражданином, прежде чем ты это приобретешь. Тебе надо стать жителем этого дома. Аминь. И войти дверью, не лезать через окно. Войти через дверью, тогда ты будешь иметь понимание, о чем мы говорим. Тогда это удел станет твоим также. Разве это не чудно? Аминь. Это место покоя моего навеки.
Церковь – это место покоя Бога. Это место, которое Он избрал. Это место, которое Он возжелал. Возжелание Его. Жилище. И, братья и сестры, Богу так обидно, Богу так обидно, когда Он смотрит на нас, верующих, которые уже пришли в церковь, и не понимаем, куда мы пришли. Богу обидно. До слез. Когда мы уже верующие, мы уже пришли на Сион, а мы еще ни курица, ни мясо. Или как вы говорите там? Как что? Ни рыба, ни мясо. Я думал, курица. Я думал, курица, говорят. Ах, кому-то это поможет. Богу это не нравится. У Бога ревность по этому дому. Я говорю, у Бога ревность по этому дому. Ни рыба, ни мясо это не пойдет. Тебе надо знать, кто ты. Тебе надо знать, какой милостью оказал тебе Господь. Тебе надо знать, как правильно ходить и понимать того, что ты имеешь. Тебе надо знать, что гордость, которая у тебя в жизни, это не твоя машина, которая разбьется через какое-то время. Гордость, которая у тебя есть в жизни, это не твоя карьера. А если ты потеряешь работу? Гордость, которая у тебя есть в жизни, это не твоя квартира. Это кирпичи всего лишь, или бетон еще хуже. Гордость твоей жизни, это то, что ты попал на Сион. Гордость твоей жизни, это твое искупление. Это то, что ты нашел место жилища Бога твоего. И это есть твой покой. Твое утешение должно быть. Пока ты ищешь утешение вне Сиона, пока у тебя не разбериха в жизни. Пока ты ищешь утешение вне этого дома, вне Сиона, заблуждение неизбежно. Ты будешь ходить по муки со всех сторон. Слышали такое? Хождение по мукам. Муки со всех сторон. Нельзя искать того, что там не находится. Здесь торжествующее место. Здесь мирное жилище. Здесь град Бога живого. А ты ищешь его в долларах. Жаль за тебя, дорогой. Надо присоединиться к Творцом. Надо знать источник самого себя. Ты же не из бумаги пришел. Либо зеленый, либо коричневый. Ты от Бога пришел, дорогой. Там Бог ревностный за его церковь. Богу больно, когда мы приходим в церковь, еще плачем. Богу больно, когда мы приходим в церковь, и мы вообще не разбираемся ни во что. И мы еще считаем себя как обыкновенные украинцы. Нет! Если вы приступили на горы Сион, в этот дом, ты больше не ошибайся, не заблуждайся, ты больше не обыкновенный украинец. Ты сверхъестественный. Ты сын всемогущего Бога. Ты носишь паспорт неба с собой, небеса с собой. Твой паспорт не эта бумага. Печать Духа Святого на тебя. Вы должны знать, куда вы приступили. Вот почему и говорится нам. Евреям, 12 глава, 22 стих. Он объясняет нам, куда мы приступили. Очнись. Проснись. Если ты пришел в эту церковь год назад, значит, того года, как только что ты приступил сюда, твоя жизнь уже не та, которую ты жила до 10 лет до того, или 20 лет, 50 лет до того. Нет! Все! Время твоего сияния началось. Время твоего сияния началось.
Посмотрите, Захария, 8 главу. Откройте Захарию со мной. Захария, это из малых пророков до Нового Завета, еще в Ветхом Завете, кто мало читает свою Библию. На всякий случай, подсказываю. Это, конечно, после Даниила, Иезекииля, Усия, Амоса и так далее. 8 глава Захарии. Давайте будем читать с вами первые по 3 стихи. С 1 по 3 стихи. И было слово Господа Саваофа. Так говорит Господь Саваоф, да Бог, Вседержитель, значит, Саваоф. Возревновал я. Видите, что Бог говорит? Он говорит, Он возревновал о Сионе ревностью великою. И с великим гневом возревновал я о нем. Богу больно гневается о нашем непонимании. О Сионе Бог же не ревнуется об экономике или о политике. Или, о каком-то доме, о доме культуры какой-то. No. То, что Богу интересно на этой земле, одно место. Одно Сион. Бог на небе живет. Но на небе он не может успокоиться о Сионе. Единственное место, что интересно Богу на земле, это Сион, церковь. А ты гуляешь, бегаешь по улице. Беги, дорогой. Беги. Когда ты устанешь, вернешься домой. Их мы называем блудные сыновья. Но чтобы ты вспомнил, только о Сионе, о церкви Бог ревнует. Возревновал я, говорит Господь. Значит, с гневом возревновал. Почему он ревнует о Сионе? Потому что ему так хотелось, ему так хочется, чтобы мы с вами, братья и сестры, поняли, кто мы такие. Ему так хочется, чтобы мы поняли, что он нам дал. Ему так хочется, чтобы мы сияли его сиянием. Ему так хочется, чтобы мы поразили этот мир его красотою, добротою. Чтобы мы победили этот мир его любовью. Чтобы мы показали этот мир, что можно в этом мире жить. Этот мир прекрасный. Этот мир может быть прекрасное место. Не надо совершить самоубийство. Не надо убегать какую-то от страну какую-то, от государства в другое государство, искать жилище в разных странах, где экономика лучше. Нет, то, что тебе надо, это Сион. Ты можешь убежать в Америке, и там будет хуже, чем человека, который живет на Сионе, здесь, на Украине. Потому что Бог ищется своих. Поэтому Бог ревнует о нас. Богу не все равно о твоей жизни. Богу не все равно о нашей жизни. Он хочет, чтобы мы знали власть Сиона. Он хочет, чтобы мы знали значение Сиона. Он хочет, чтобы мы знали авторитет, который он дал Сиону, верующему человеку. Женщина вышла. Вы же слышали только что. Где эта женщина, сестра, которая рак груди? Который рак груди, вот она, в желтом. Она говорила, я пришла в церковь, мне уже поставили диагноз, все. Не только диагноз, уже даже назначили операцию. И она пришла в Господа, мы проповедовали о Манасея. Благословение Божие, которое тебя составляет забить о своем страдании. И во время проповеди Бог мне сказал, что есть там женщина, у кого опухоль в груди. И это раковая опухоль. И вам сказали, что будет операция. Я говорю, во имя Иисуса, я аннулирую эту операцию. Почему? Потому что вы приступили на горе Сиону. Здесь это не место слез, Боже. Она сказала, помолилась, благодарила Господа и пошла к врачу. Тот же самый врач, день операции она пошла. Тот же самый врач, который это написала. Проверила это, что не могу верить. Что случилось?
Я же сама видела, я же сама съемки сделала, съемки сделала. Я же сама расписала это все вещи. Что такое? Она говорила, а я хожу в церковь. А я хожу в церковь. Вот вам объяснение. Вот вам объяснение. Вот вам объяснение. Где ты был? На Сионе. Она не ездила в Америку или в Ватикан. Нет. На Сион. Где ты была? На Сионе. Вот простое объяснение. Парень, который, сколько этот, где этот парень, который в метро, женщину, сумасшедшую вылечил, где он? Володя, или как его зовут? Вот он сзади там. Сколько лет ты пил? Сколько? 33 года пил. Слушайте, братья и сестры. Я его знаю. Когда он пришел в церковь, он алкоголик со стажем. Алкоголик 30-летним стажем. Который, наша церковь была там, возле его дома, в Жетновом районе. Он живет там, возле Жетнового района, где мы были раньше, наша церковь. Его улица, все его знают, здесь. Когда он покаялся, все улицы, все шуб пошел по городу, что перестал пить. Невозможно, потому что даже кодировка, или как это, кодирование даже не помогала. Тут что-то случилось. Человек, который не один раз уже попал в реанимацию, по этим делам, по этому делу. Попал на Сион. Попал на Сион. Когда он попал сюда, когда он попал в церковь первый раз, он говорит, что этого Сандея, я его уничтожу, он дурманит людей, я его покончу. Бог ему не дал этого делать, потому что пока он лег спать, Иисус явился ему. И говорит, что иди в эту церковь. Иди в эту церковь. Это есть мое место. Сны такие снилось ему. Бог ему показал ад, как страшно там. И говорит, иди в эту церковь, там твое избавление. Человек, который пил 33 года, теперь он ходил, он ехал сюда. Он человек, алкоголик со стажем, теперь исцеляет человека сумасшедшего. Без никаких моих, это самое, no. Почему? Я представитель Сиона. Я представитель Сиона. Я представитель Сиона. Я представитель Сиона. Это не сказки или истории, которые далеко идущие. Вот сегодня вам выходили и рассказывали все. Люди, которые вы знаете, с кем вы ходите в церковь, в одну церковь. Потому что именно таких людей Бог хочет для себя. Вот почему ревность берет его. Вот почему он говорит, я ревную от Сиона. Потому что, может быть, были другие верующие, которые видели женщину, бедная женщина, которая раздевает себя в метро. Потому что сумасшедший, что-то еще ожидает от сумасшедшего. И они, некоторые из вас, верующие, вы бы убежали подальше. Вы бы удрались. Потому что вы не знаете, что такое Сион. Вы не знаете, куда вы приступили вообще. Вы вообще не в курсе. Вы вообще не в курсе, кто вы. Вы вообще не в курсе, кто вы. Вы приступили на горе Сионе, там где тьма ангелов. Что это обозначает? Тьма ангелов сопровождает всякого представителя Сиона. Вот что это обозначает. Вы приступили на горе Сиона, город Бога живого. Что это значит? Это значит власть Бога живого сопровождает всякого, кто приступает в это горе Сиону. Поэтому ревность и берет Бога. Поэтому Бог и ревнует о церкви, и о нас, Боже мой. Это человек, где попал в церковь и еще себя так ведет. Она показала газету нашу, этому врачу. Она говорит, а могу ли я взять? Врач уже говорит. Врач, который главный, вы знаете, как врачи себя ведут? Она уже стала девушкой.
Потому что она встретилась с представителем Сиона. Стала девушкой. Курицей. Нет уже этой помпезности, или как это назвать. Нет, этого уже нет. Куда вы ходите? Могу. Уже теперь просит, уже стрепет об бумагу взять, газету, которую мы бесплатно раздаем. Она говорит, конечно, я вам даю, чтобы бесплатно, чтобы вы взяли, чтобы вы вообще тоже пришли. И я могу туда прийти в эту церковь. Видите, вы видите, что делается. Так должны удивляться все, с кем вы сталкиваетесь. Я говорю, это должно быть то удивление, ту славу, которую Бог ожидает, чтобы мы нас несли с собою, куда бы мы ни шли. Такая должна быть реакция. А нас, куда бы мы ни пошли. Потому что мы дочери Сиона, мы дочери его. Мы представители Сиона. Вот почему ревность берет Бога. А ты читай твою Библию по-русски. Знай, куда ты пришла. Он говорил, Володя говорил, что прибегали все люди, даже милиционеры пришли. А что ты сделал с ним? Гипнотизировал, какой нашли с гипнотизированным. Он говорит, я сам алкоголик стажем. Гипноз меня не брали. Гипноз меня не брали. Я молился Богу, я верующий. Куда ты ходишь? Церковь верит. Понятно, извините. И милиционеры удрали. Потому что там, где слово Господа, там власть написано. Там, где слово Господа, там власть. А Слово Божье живет в нас. Слово Божье живет в нашем духе. Значит, поэтому мне жаль вам, которые не слушают кассеты. Не слушают проповедь, не переслушивают кассеты. Вы будете долго ползать. Долго ползать. Ползать долго. Будете бегать от одного к другому, молиться. Что там? Что мне? И быть руководимым миром. Всяким ветром. Проблема тут. Проблема там. Мы не бегаем туда. Мы не руководимыми обстоятельствами. Мы дети Сиона, мы тверды, как горы Сиона. Мы утверждены, мы тверды. Мы не бегаем туда, мы не уловливаемся. Мы говорим твердо, мы повелеваем обстоятельствам, чтобы они шли в другое направление. И что? Поэтому тебе надо впитывать тем больше Слово Божье. Я сам ваш пастор. Мои проповеди, у меня 250 штук дома, которые я слышу иногда надо. Сколько я провел? Аудио. Видео, я не знаю сколько. 250 штук. Которые я слушаю при необходимости. Человек, который будет сиять в этом мире, это люди, которые знают, что Бог дал им на Сионе, которые живут дыханием Сиона. Дыханием Сиона. Дыханием Сиона. Поэтому я говорю вам, что эту проповедь вам придется все слушать много раз. Ревность берет Бога. Ревность берет Бога за нас. Но слава Богу за такие люди. Казалось бы, алкоголик 30 лет уже, наверное, никуда не годится. Но когда ты приходишь в церковь, на место, где Бог живет, кто его создал? Бог. Что тогда Богу стоит, чтобы его возделать опять? Чтобы даже шрамы от алкоголизма не остались. И следы не были видны. Чтобы он еще и стал умнее, чем профессоров. Вот такие чудеса творятся тут. Вот чем мы живем с вами. Вот чем мы живем. Почему бы тогда Богу не брать, Бог ревность не брать Бога? Почему тогда Бог не возгорает ревностью даже с гневом? Ему так хотелось, чтобы мы стали на ноги.
to mi состоялись. И чтобы мы были рабами в этом мире Божьем. Время нам быть командующим. Мы командуем силой неба. Время нам быть командующими здесь на земле. Поэтому я сказал девушкам, что я не могу поверить, что кто-то способен изнасиловать или убить члена этой церкви, если он хороший член, если он слушающий член. Потому что все ходят в церковь. Ты можешь ходить, ходить и не слышать ничего не вынести. Или уходить и забить все. И не жить словом, которое я проповедую. Если ты будешь слушать меня здесь постоянно. Женщина вчера, она была беременна 7-й месяц. Беременность, оказывается, что двойно внутри. Но ей хотелось купаться, потому что лето. Она попросила мужа, повези меня на море. Рано утром, 5 часов, чтобы люди не знали, 4 часа или 5 часов, она сказала. Чтобы никто не видел. Ну, чтобы она, потому что она неудобна. И она начала, она, отплыла в глубину. А муж гулял, он не знал ничего. И она же уже не знала, что она, у нее бывает самое, вес уже большой. И она начала тонуть, потому что живот начала ее тянуть туда. И она уже не могла ни плевать, ни ничего. И она начала кричать к мужу. Муж ничего не слышал, он далеко, он гуляет с ребенком или с кем-то. Она в глубине моря. И она вспомнила, что я дочка Бога. Только чудо могла ей помочь. И она вскрикнула: Иисус! Водами, когда вы крикнете водой. Первый раз. И второй раз: Иисус! И невидимая рука появилась и вынесла ее на берегу. Сбросила ее туда. Это то, что осознание обозначает. Как мы это называем? Сознание, познание, осознание. Она вчера рассказала здесь, кто слышал. Это не история, это не сказка. Может быть, она даже есть здесь где-то. Живой жизнь. Вот почему ревность берет Бога. Вот почему я говорю, что если кто-то говорит, что я убил тебя, пускай болтает. Потому что ты знаешь, кто ты. Вы приступили на гору Сиона. Вы приступили к граду Бога живого. Бог живой сам со мною. Вы приступили к тьмам ангелов. Тьма ангела окружают меня. Я не буду мяса для бытия, для тебя. Я больше тебя. Ты не способен. Кто-то говорит: я тебя изнасилую. Сколько вас? 10. Вас слишком мало. Вас слишком мало. Я это уже доказал. Однажды я вывел девушек. Я говорю: сколько здесь хотели изнасиловать нашей церкви? Они выходили, кто был на служении, в четверг однажды. Люди выходили, я говорю: свидетельствуйте, как Бог избавил вас. И девушки начали свидетельствовать. So они стали на позицию, они заняли позицию, говорят: во имя Иисуса. Одна начала молиться на иных языках, махала, махусика, мабакая. Они выдержали 2 минуты и драли свет. Другая сказала, что вы не можете, потому что я дочка Бога. Наоборот, это Бог вас прислал ко мне. Слушайте, я еще проповедовать вам, чтобы вы каялись. Они сказали: ты не случайно к Sunday уходишь? Они говорят: как я к Sunday хожу? Мы уже давно хотели, может быть, ты нас повезешь? Они ее запроводили ее домой безопасности. Потому что мы знаем, какое наследство мы имеем на этом месте. Потому что мы знаем, какое наше наследство. Другая говорила, что она была в лифту, ее закрыли уже рот в лифте.
Крепкие ребята, она говорит, что я не могла не это самое, шевелиться. Но она начала при себе молиться. Что Господь, ты мой укрепитель, ты моя сила, ты моя крепость, ты не допустишь это, я твоя дочка. Я девица твоя. И когда она просто сказала во имя Иисуса, он выпрыгнул, еле-еле дождался, чтобы я это самое открылся. Вот почему ревность берет Бога. Вот почему ревность берет Бога за нас. Ревность берет Бога. А может быть еще из тех людей, которые полагаются на свои мысли, на свои... В этом мире только сильнейшие выживают. В этом мире работает закон Дарвина. Но мы с вами работаем по закону Бога. Выше естественные, умственные или интеллектуальные способности нет. Мы живем в Царстве Божьем. И мы действуем по закону Царства. И силы Царства поддерживают и подкрепляют нас. Силы Царства поддерживают и подкрепляют нас. Кто-то говорит, что я тебя убил. Потому что он должен был деньги, а шеи суммы. Когда он был миру, он был неверующий. И его вывезли в лес. А он уже покаялся, он уже был верующий. Он говорит, ребята, я рассчитаю с вами, я заплачу все. Они ему уже не поверили, потому что когда он был миру, он обманывал всех. Он говорит, ребята, я уже покаялся, я уже не могу обманываться, я заплачу. Все равно его вывезли. И начали его бить. Он говорит, что сначала, когда его били, как будто подушка бьет. Ну, он вообще ничего не чувствовал. И они видели, что он ничего не чувствует, он еще молится. Они вытащили пистолет, 4 человека, хотели его стрелять. А он говорит, Господь, если я уже прожил свою жизнь, пускай, возьми мою душу к себе. Но если, Господь, ты мне дал видение, я знал силы мои, я хочу тебе служить, прославить тебя. Господь, спаси меня от рук этих людей. И говорит, во имя Иисуса, ты говоришь, что не убою стрели, летающие днем. И он так говорил, и ему выстрелили, и вода пошла с пистолета. А то, что Бог делает. Вода пошла с пистолета. А то, что Бог делает. Поэтому вы должны знать, кто вы такие. Мы с вами дочери Сиона. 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 Вот почему и говорится в Захаре здесь, что и было слово Господа Саваофа. Так говорит Господь Саваоф. Возревновал я о Сионе. Возревновал я о Сионе. Возревновал я о Сионе. Ревностью великою. Бог не хочет, чтобы мы больше были побитыми, испуганы, какие-то, примитивными. Но! Ревность берет Бога. Зачем тогда ты поклоняешься Ему тут? Зачем ты поешь Ему, ты бросаешь все твои дела, ты бежишь в церковь 2 раза в неделю, а то и 3. Читаешь Библию каждый день, молишься, живет святую жизнь. Чтобы царить, чтобы ты мог царствовать здесь. Чтобы ты мог царствовать тут. Наше удел на земле, это не проситься, упросить милости. Это царить и царствовать, господствовать и жить мира и покоя. Опускать других на свободу, освобождать других. Принести свободу другим. Любовью побеждать мир, ненависть. Мир ненависти. Любовью мы побеждаем мир. Добром побеждать зло. Вот наша миссия. Вот наша миссия. Потому что никто не победит силой, написано. Никто не преодолеет силой. Иеремия написано. Силою никто не преодолеет. Это мудростью преодолевает в этом царстве. Мудростью. Так говорит Господь. Обращусь я к Сиону. И буду жить в Иерусалиме. Потрясающе.
I будет называться Иерусалим городом Иудины и гора города Саваофа горою святыни. Потрясающе. Мы приносим святость, куда бы мы ни шли. Мы уменьшаем разложение общества. Это мы в силе это делать. Потому что мы соль мира. Что делает соль? Две задачи соли. Первая задача — дать вкус жизни. Мы здесь, чтобы дать этому жизни вкус. Это жизнь вкус. Это мы только способны это делать. Он весь соль мира. Дети Сиона есть соль этого мира. Только мы можем дать вкус. Если нас не будет здесь, жизнь теряет всякой сладости. Вы не в курсе? Так Иисус говорил. Евангелие от Матфея, 5 глава. Второе, что делает соль. Соль, мы как соль этого мира, мы соль и сохраняет от разложения. Вы же знаете, да? Кто жил в селе когда-нибудь? Кто имел дедушки, бабушки? Соль сохраняет от разложения. Это мы сохраняем мир от разложения. Мы освобождаем поэтому людей от блуда, от измены, от всяких развращений всяких. От алкоголя, от наркотиков, от грехов всяких. Мы освобождаем молодежь от обмана, от разочарования, разбитых сердец и так далее. Поэтому мы живем правильно. Мы живем правильно. И святостью мы побеждаем разложение в мире. И сохраняем этот мир от разлагания. Аминь. Смотрите, пожалуйста, в Исаии. Ревность Бога говорит об этом. Ревность Бога. Исайя 52 глава. Боже мой, как хотелось говорить вам, как хотелось проповедовать. Не верится, что уже 8 часов. Как хотелось вам донести. Исайя 52. Первый и второй стихи. Кто-нибудь нашел? Боже мой. Восстань! Восстань! Вы слышите голос Бога? Вот что говорит наш Отец. Царь Сиона. Правитель нашего царства с вами. Вот что он говорит. Вдохновитель жизни на Сионе. Вот что он говорит. Восстань! Восстань! Бог не хочет, чтобы мы больше были испуганы, напуганными, такими-то. Он хочет, чтобы мы стали прямо, ровными плечами, одеты нормально, чистыми, хорошие косметики. Мы не должны быть, Восстань! Восстань! Облекись силу твою. Облекись силу твою. Алло? Силе призвал нас Господь. Скажи соседу, силе призвал нас Господь. Не к немощи. Он не говорит, что облегся в страх. Не. Он не говорит, облегся в стыду. Не. Он не говорит, облегся проблемы. Не. Силы. Разве это не потрясающе? Посмотрите, кому он обращается. Восстань, восстань, облекись силу твою к кому? Сион. Сион. Он как Сион призван в силе. Сион призван в силе. Восстань, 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 чтобы облечься в силе. Восстань, чтобы облечься Божью красу. Восстань, чтобы облечься Божью славу. Восстань, чтобы Божья величие была видна в тебе. Восстань, чтобы облечься Божью святость. Свободна от порнографии. Свободна от каких-то дураческих фильмов Голливуда. Свободна от
Такова мана мира проходящего этого. Живи вещи этих гадостей, Живи над обманом. Жить над грехом. Над беззаконием. Ходить над их головами. Победителем. Восстань и ходи над всяким соблазнением 2 грамма или румки, водки, пива, вино какие-то-нибудь, после которого ты потом бьешь твою жену. Мы вещи этого всего. Мы не из этих, мы не из этих числа. No. Мы не из этих, которые ругаются дома. Нет, у нас мир царит дома, мир царит в наших домах. Покой есть, имеет место свое в наших комнатах. У нас нету ссоров в семье. Почему? Потому что на Сионе его нет. Сион — это мирное жилище. Это место праздника. Вот почему мы себя не опускаем до такой степени. Мы себя не унижаем настолько. Но. Он говорит, восстань. Не унижаемся. Но. Нет. Мы вещи этим все. Мир не диктует нам условия. Мир не господствует над нами, не толкает нас, не вырисует нам образ жизни. Но. Мы не слушаемся мир. Мы меняем мир. Почему Бог ревнует о церкви? Почему Бог ревнует о церкви? И когда церковь не такая, Бог печалит. Бог печалит. Восстань, облеки в силу твою Сион, облекись в одежде чего? Величия. Потрясающе. В одежде величия твоего. На английском языке это слово величия переведено облекись красивые одежды твои. Или в одежде красоту твою. Одежда красоты. Величие — это то, как Бог красит нас. Братья и сестры, мы живем в те годы, когда Бог украшает свою церковь. Бог хочет украсить нас настолько, что мы начинаем говорить, людям хочется слушать нас больше. Они говорят, могу ли я взять стул, я присяду. Ты говоришь, присядь, и ты начинаешь рассказывать, они смотрят на тебя в рот, и у них тоже рот открыт. Вот, когда Бог красит нас, обличие своего, одежда своей, вот что это обозначает. Поэтому он говорит, облекись в эту одежду Божию, одежду его красоты. Красота не физическая, имею в виду. Когда они начинают видеть, что у тебя есть что-то, чего у них нет. Что ты говоришь по-другому. Об Иисусе сказано, что почему-то он говорит по-другому совсем. Он говорит как власть имеющий. Он не говорит как фарисеи и книжники. Вот, мы приходим к этому время. Бог хочет, чтобы мы восстали, чтобы мы облеклись в это величие. Когда люди начнут говорить, что он не говорит как все. Вот этот врач не говорит как все. Вот этот музыкант не говорит как все. Вот этот учитель не говорит как все. Вот этот журналист не говорит как все. У нее какие-то слова другие. У нее какие-то манеры другие. У нее какие-то поступки другие. У нее какие-то улыбка, радость другая. Yes. Oh, wow. Восстань, Сион, облекись в одежде величия твоего. Oh, wow. Мы на место величия. Для величия призвал нас Бог. Скажи кому-то, для величия призвал тебя Бог. Для величия. И кто-то из вас думает, вы будете служанкой всю жизнь, ничего подобного. Кто-то думает, вы будете,
Мальчик побегушка служит, ничего подобного. Кто-то думает, что вы будете рабом служить, ничего подобного. Для величия призвал нас Господь. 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 Ты не будешь служить водителем. Ты не будешь служить, который готовит. Кулинар или кто-то. Повар или кто-нибудь. Нет. У тебя будет свой ресторан. У тебя будет твоя машина. У тебя будет твое производство. У тебя будет свой бизнес. Yes! У тебя будет твое служение, твою церковь. Для величия призвал нас Бог. Я говорю, для величия призвал нас Бог. Я говорю, для величия призвал нас Бог. Yes! Oh, wow. Мы дети Сиона, пускай мир знает. Братья, я вам говорю, мы дойдем до такого, позвольте мне пророчествовать, на Украине, что люди, я только вам прошу одно, будут укоренены на Сионе, будут утверждены, просто слушай, ваше дело просто принимать Слово Божие, корми, кушай. Ты просто кушай, насытись на Сионе, и придет время, когда каждому украинцу будет обидно за тебя, что за себя, что они не ходят, куда ты ходишь. Люди начнут ревновать вами, потому что вы какой-то другой. Люди начнут ревновать вас, потому что вы какой-то у вас какая-то радость другая, какое-то счастье другое. И придет такое время, друзья, когда в этой церкви, на Сионе, мы будем иметь и духовное состояние, и материальное имущество, состояние. Мы будем еще принимать, мы будем брать людей на работу. Каждый из нас. Вот наши приметы. Вот наши приметы. Сила и величие. Сила и величие. Сила и величие. Сила и величие. Yes. Он говорит, восстань, облеки силу твою, Сион, облекись в одежде величия. Вот почему Бог ревнует о церкви. Почему Бог ревнует о церкви. Вот почему Бог и ревнует о церкви. Знаете, пенсионеры начнут ходить в золото. Иерусалим, город святой, ибо уже не будет более входить в тебя необрезанный и нечистый. Слушай, о, город святой, Иерусалим, Сион, уже не будет входить в тебя необрезанный, нечистый. Это обозначает? Боже, я не могу проповедовать. Я не могу, Боже, проповедовать. Я сорвусь. Я сорвусь от смеха и от радости. Слушайте, это обозначает необрезанный. Это неверующий. Неверующие больше не будут диктовать тебе условия. Время это то, что говорится. Не будет входить в тебя больше неверующий, необрезанный. Не войдет больше в тебя. Мне издевательство. Время, когда над церковью, над дочерями Сиона издевались, прошло. Теперь мы начинаем говорить, смотри на меня. Что ты там видишь? Смотри на меня. Что ты там видишь? Иисус внутри живет. Иисус тут живет. Поэтому смотри, как ты со мной обращаешься. Поэтому смотри, как ты со мной будешь говорить.
Потому что не будет ходить тебе больше необрезанный и нечистый. Yes. Необрезанный и нечистый. Мы будем направлять их. Мы будем наставлять их. Мы будем учить их, что познать Господа. Я помогу. Я помогу. Я знаю, что тебе надо. Я знаю, куда тебе идти. Гора Сиона тебя ждет. Мы будем наставлять и учить и обучать их. Они не войдут в нас. Мы слишком святые для них. Второй стих говорит. Посмотрите. Нет. Отреси себя. Вот. Куда я иду. Многие из нас, вы все еще носите на себе прах мира сего. Посмотрите, что говорит второй стих. Отреси себя прах. Там, плен Иерусалим. Всякой нечистой, всякий прах, всякий мирской приоритет, который вы вносите с собой, это есть прах. Грех. Написано Римлянам, Евреям 12 глава 1 стих. Написано, что мы что будем делать? Оставлять всякий, запинающий нам грех и бремя. Мы оставляем всякий запинающий грех. Потому что я знал, какое величие Господь приготовил для меня. Я не позволю алкоголю убрать, умешать мне. Я не позволю сигарету украсть то, что Бог приготовил для меня. Я не позволю всякие какие-то гадости, какая-то проститутка убрать то, что Бог имеет для меня. Или порнография какие-то. Нет. Отреси себя прах. Это есть прах. Плени Иерусалима. Потому что всякий прах пленит. Всякий грех пленит. Вы слушаете меня? Не дружи с этим миром. Написано, что кто друг мира, тот враг Бога. Мы живем в этом мире, да. Мы пользуемся благами этого мира, но мы не идентифицируем себя с миром. Все хорошее в этом мире Бог дал, чтобы мы наслаждались жизнью. Но не для того, чтобы мы развращались. Если Бог тебе дал хорошую работу, ты бизнесмен, ты зарабатываешь деньги, используй твои деньги правильно. Помогай людям. Не используй деньги, чтобы любовницу иметь. Это ерунда, это уже расслажение мира. Раслагание, это уже прах. И с таким прахом ты станешь пленником. Ты обнаружишь однажды, что все твои деньги уже ушли. Если Бог тебе дал хорошую профессию или должность, не используй это, чтобы себя украсть, чтобы воровать. Если ты это сделаешь, прах мира сего присыпляется к тебе тут же. А там, где грязь, там нечистоты уже не пахнет. Сияние уже не пахнет. Ты уже не можешь сиять. Ты становишься пленником. Почему говорится, что восстань, сотряси себя. Сотряси себя. Поэтому каждый из вас, который еще имеет какой-то прах мира сего, трясись. Потому что это есть слава последней церкви. Это есть слава Сиона. Святость есть слава Сиона. Святость есть слава Сиона. Святость есть наша слава. Это то, что дает нам неприкосновенность. Святость это то, что дает нам неприкосновенность. Поэтому мы можем говорить не боясь, ничего. Потому что мы знаем, что небо подтверждает. Но когда ты уже пленный у дьявола, ты говоришь, ничего не происходит. Никто не говорит, что ты будешь совершенный. Но ты будешь ходить осознанием неба. Бог готовит себе именно такую церковь, которая будет без всякого пятна и порога. И тогда мы начинаем видеть Божью красоту Божью. Мы начинаем видеть, как величие, сила Бога начинает пристекать через нас. Мы поднимаем наши руки, и люди начинают удивляться. Мы открываем только что наши уста, чтобы говорить, и люди начинают прислушиваться.
Me vaslagam luku na kavota isilene na shina presa de libo metro, libo transport, libo dalabote, ni bude te mes na shene. Inicto is nas boche ni bude jdat sobre um preshov serkom. Pata musta krasataciona bude sa provojdačivo. Vo pa šibu napisa na što adensa vadeš de velešetvoivo. Na da adeta vetom. Sobre Bog sa provojdative vegde. Sobre krasataciona, sobre sie velike sile siona bili adetiv tebia. No este prach tebia, este tenis astraus prach sa boy. Krasata stani grazne, nikto ne bude zna među tabo i drugimi raznicu. Vostan od praha! Vostan od praha! I sijaj. Snimi sepi s šeji tvojej. Всякой сепи греха. Освободи сегодня. Ленная дочь Сиона. Запинающий грех запинает. И бремя тоже запинает. Но Бог готовит такая церковь, которая будет ходить в Божьей красоте и Божье величие одновременно. Разве это не потрясающе? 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 Дети Сиона, возрадуйтесь. Ликуйте. Давайте я закончу. И вернемся, откуда мы начали, 131. Псалом 131, откуда мы начали. Ибо избрал Господь Сион, возжелал его, жилище себе. Братья и сестры, благодари судьбу. Поклонись и благодари Богу каждый день, что Он тебе привел то место, которое Он сам пожелал. Это такая честь. Сколько ты заплатил, чтобы сюда попасть? Иисус заплатил свою жизнь. Когда ты последний раз сидел за одной партой с депутатами, с миллионерами, но на Сионе все на одном уровне. Здесь и богатые, и бедные. Но все Бог поднимает и делает их великанами на этой земле. Всех Бог поднимает и делает великанами здесь. Ибо избрал Господь Сион, возжелал его в жилище себе. Это покой мой, говорит Господь. Навеки Сион место его покоя. Здесь вселюсь. Ибо я возжелал его. Друзья, это есть место нашего обитания. Бог, где мы находимся, друзья. Пишу его, благословляю. Братья и сестры, время всякого недостатка приходит к концу. Время всякого недостатка приходит к концу. Люди, которые это будут понимать на Сионе, люди, которые поймут, что благословляя Он благословит пищу нашу, тот больше ни в чем не будет нуждаться. Потому что Он знает законы процветания этого царства. Мы даем и сеем для того, чтобы никогда не нуждаться. А Бог исполняет свои обязанности. Благословляя Он благословляет нашу пищу. Не мы будем ходить протянутой рукой. Эти дни прошло. Если у тебя есть долг, какой-то долг, заплати свой долг, чтобы ты мог начинать наслаждаться истиной твоего происхождения. Заплати долг, чтобы у тебя не было никакие цепи, никакие прах. Рассчитайся со всеми и начни смотреть, и начни видеть, как Бог начинает тебя поднимать выше и выше. Выходи из минуса. Выйди из минуса побыстрее, потому что если ты еще в минусе, всю твою жизнь, все благословения Бога, они будут незаметно в твоей жизни. Но когда ты выходишь из минуса, рассчитайся с долгами, рассчитайся с какими-то, я не знаю еще, минусы, которые были, выходи на нуль.
Нусналя и начни жить по этим принципам. Начни сеять и благословлять. И Бог говорит, Он берет на себя эту обязанность. Это уже твое процветание, твое состояние, благословление твоей пищи. Это уже не будет твоей проблемы больше. Потому что мы начнем печься, заботиться о делах царства. А Он будет заботиться о том, как нам выглядит лучше, чем всякого другого. Чтобы нам выглядит лучше и питаться лучше всяких наших коллегов или ровесников. Это то, что поэтому он и говорит, что я беру на себя ответственность благословлять вашу пищу. И я докажу миру, братья, это есть эти дни, когда Бог начнет доказывать миру, что ему золото принадлежит и ему серебро принадлежит. Это есть те дни, когда Господь через своих детей начнет доказывать, заявлять миру бескомпромиссно, что земля и все, что наполняет ее, это и Господня. Это наследие наше, это дом нашего Отца. Поэтому мы начинаем жить в этом изобилии. Мы начинаем жить, питаться этим изобилием. Слушайте, тем больше и тем хуже становится экономика, тем лучше будет становиться наша с вами экономика. Тем хуже становится экономика Украины, тем лучше мы будем жить. Только пробуйте делать то, что мы говорим в этой церкви. Только пробуйте жить по этой Библии. Пробуйте жить. И жить жизнь даяния и сеяния. Все. Ты оторвался от мира. Оторвался от дефицита. Оторвался от гривны. На другом уровне начнем жить. Потому что он говорит, пищу его благословлю. А где вы, которые себя считают нищих? Нищих его насыщу хлебом, ты что? Обеспечение сверхъестественное. Он же не говорит, что государство насытит. Он же не говорит, что пенсионный фонд насытит. Ветеранам или пенсионерам, не? Бог сам говорит, я насыщу. На него смотри. По его принципам живи. И смотри, что он будет делать. Посмотри, что он будет творить. Друзья, мы приступили на гору Сиона. Мы приступили на гору Сиона. Но тот, кто хочет выбрать свой путь и говорит, что я хочу жить, как я хочу, у меня нечего сеять, нечего благословлять с неким. Тогда ты будешь сам существовать. Ты сам тогда будешь выживать, как ты можешь. Но если ты хочешь, чтобы он обеспечит тебя, живи по его принципам. Не кради у него еще это. Десятина это не твоя. Не воруй, не будь вором. Чтобы у тебя тут не воровали. И живи жизнь сеяния и благословения. Остальное будет сказка. Он говорит, и нищих его насыщу хлебом, священники его облеку во спасение. Мы будем ходить повсюду, люди будут каяться рядами. Банк ты ходишь, чтобы собрать деньги, и кассир будет каяться. Ходишь в магазин, чтобы продавать, и люди будут каяться, потому что священники, он одевает нас во спасение. Не надо ждать, чтобы привести в церковь. Всякий представитель церкви начнет нести с собой спасение. Молитва покаяния все будут знать наизусть. И будут знать, как преподавать друг другим. Не надо знать, это будет просто течь из тебя. Это о чем говорится. И святые его радостью возрадуются. Мы не грустные. Мы будем жить в постоянной радости. Потому что если дьяволу не удастся украсть твою радость, ему никогда не прицепит к тебе. Невозможно. Ничего ему не удастся прицепить к тебе. Всякая трагедия, всякое неустройство дьявол приносит после того, как ему удалось украсть свою радость.
Este diavolul de asta se bazează la grusni. Ajidai și o sotne неприятности. Поэтому наша визитная карточка в этом царстве есть радость. Скажи, твоя визитная карточка в этом царстве есть радость. Радость есть наша визитная карточка. Кто-то нажимает на твою ногу в метро или в автобусе. Радуйся. Кто-то украл твои деньги или что, улыбнись ему, привет. Бог не воздает семеро. Потому что это все рассчитано на то, чтобы потерять твою радость. Все рассчитано на то, чтобы украсть твою радость. Потому что за этим уже все что угодно уже последует. Друзья, все, я закончу. Все. Я просто уже прочту остальные стихи. Там возвращу рог Давидову, поставлю светильник помазаннику моему. Это для того, чтобы мы сияли. Во всем красоте, во всей красоте. Светильник будешь на сигнал. Мы будем нести свет и сиять. 17 стих. Там и 18 стих. Врагов его облеку стыдом. Всякий, кто попытается или кто осмеливается идти против нас, попал в неприятность. Беда ему. Всякий, кто осмеливался заявить, что он наш враг, все. Попался. Все. Попался, значит. Потому что Господь берет на себя ответственность облечь их стыдом. А мы в это время на нас будет сиять венец. Наш венец будет сиять. Стань на ноги и благодари Бога, что ты попал на Сион. Благодари Отца, что ты попал на Сион. Благодари Творцу, что Он тебя привел на Сион. О, мы славим Тебя. Мы превозносим Твое имя. Мы поклоняемся Тебе, Господь. Мы благодарим Тебя за жизнь в Царстве. Аллилуйя. Баба болике сала босианда махала мокетиндери аландая. О, мобобосикели абабаба. Оденься в одежде силы. Облекись в одежде силы Твою. Облекись в одежде славы. Облекись в одежде славы Господа. Облекись в силе Бога. Облейся в силе Божьей. Облейся в одежде величия Его. О, благодари Бога, славь Его. Потому что ты приступил на Сион, там где тьма ангелов, город Бога нашего, небесный Иерусалим Его, существующему собранию. Благодари Господа. Мирное жилище наше. Благодари Господа за него. Слава Бога, что ты спасен. Слава Бога за спасение. Слава Бога за визитную карточку. За радость, за веселье, за сияние. Аллилуйя. Мы славим Тебя, Господь. Я хочу помолиться за нас, чтобы все, о чем мы проповедовали сегодня, были сопровождающими знамениями в жизни каждого из нас. Поэтому кто уходит, кто решил пропустить его корону. Я хочу помолиться за всех нас, чтобы это стало реальностью в нашей жизни. Кто хочет, чтобы красота Сиона сопровождала его. Положите руку на себя. Наставники Божьи, лидеры, пожалуйста, проходите. Нам нужно больше наставники здесь. Станьте за людьми, пожалуйста. Впереди здесь особенно. Если вы хотите, чтобы красота Божья сияла с вами, положите руку на себя. Господь Бог мой, Ты открываешь нам, какая будет церковь последнего времени. Эта церковь будет славной. Эта церковь будет великолепной. Эта церковь будет в силе и красоте. Эта церковь будет в величии и в святости. Мой Бог, это время пришло,
Sobre adeval nas. Foi minha 10 da mivelícia. E a prachu vai minha Isusa. Nos que nove dus lave. Nis hodita na kashdava. Sobre kuda be ministli. Sobre ludu videli for you krasa tudulas. Nos kai Josh to mislisha le siloya. If I can be me sure that solution is the proper way to gospel. Nos kai need faith by some nas. Is to be mechadili. Kat predstaviteli neba siboneste vatia. Kake bene bili balezi. Kake bene bili probleme. Ya paveliva vam sem. Idite proshimon. It's very deep seal the gospel above. Siaitis. By me ayubo. By me Susa Krista. Ibesta Roskada. Daite Yamos.